Зустрічі з рідними загиблих завжди важкі. Важко тим, хто знову і знову повертається до страшних подій. На тебе немов обрушується чужий біль. Та коли мова йде про наших захисників, чужого болю не буває, це наше спільне горе. І щоб пам'ятати кожного, треба знати про кожного. Жила собі у Чернігові родина Харитонових. Зі своїми радощами і труднощами Сергій і Світлана ростили двох синів, працювали, радо спілкувалися із друзями. Війна водночас перервала мирне життя. Принесли йому повістку 30 августа 14-го року домой вечором, в 10 часов вечора. Я його ще слюбно просила цю повістку не брати, але взяв повістку, сказав, що він просто так по-другому не може. У нас два сына. На том время сын старше служил в армии. И он сказал, что он просто по-другому не может. Что? Он, у него был такой ответ, что что я скажу, как я посмотрю в глаза ребятам и что я им скажу. Я вот пойду на 45 суток, это, это самое, побуду. И ну, никто, может он уже понимал тогда, но я не знаю. И 1 сентября, на 1 сентября у него была повестка, 1 сентября он пошел. И за 40 минут позвонил мне, говорит, что я прошел две, уже комиссию, все, и в 11 часов у нас отправка. Все, что было, быстренько домой собрали все. Уехал в Гончаровск. И в Гончаровске они были, их сформировали минометный взвод 20 человек. Он был самый старший, наверное, там, или еще старший мужчина был 52 года, вот я не помню точно. Их готовили, и готовили их к отправке в Яв... на Яврьевский полигон во Львов на обучение. Уехали они аж только в декабре месяце туда. Вот. Здесь все время, все время здесь он был в Гончаровском. Первые, наверное, два месяца не отпускали их ничего. Потом уже он стал приезжать на выходные, типа как в увольнительную. Ну, так до декабря месяца. В декабре отправили их во Львов. Там они проходили, американцы были. Они там вместе с американцами, американцы их обучали. Они там проходили обучение. Там они две недели побыли. Перед Новым годом где-то они приехали домой. Приехали домой, их отправили в отпуск на 10 дней. Ну, вот с отпуска они, скажем так, вышли, сразу их отправили часть 13 января уехала, а часть уехала 14 января, уже туда, на Донецк. И все это так очень быстро. Вот так. так вот Сережа попал туда, 15 они уже были там, И с 15 они уже находились в зоне. Сначала они прибыли на станцию Луганская, Луганской, а потом уже их перебросили туда, в Артемовск. Но он никогда мне не говорил, где они. Он всегда мне сказал, чтобы я ему не звонила, потому что обстрелы и все. Значит, я буду звонить тогда, когда я сам смогу. Звонил он. Каждый день, конечно, звонил, но звонил, это было минутное. Привет, как дела, как дети? У меня все хорошо, все. Потом уже через, наверное, дней через 10 он позвонил, уже еда такая вся закончилась. Он позвонил и говорит, что свет я говорю, что может тебе что-то выслать, посылку какую-то или еще что-то. Мы ждали каску. Все, он эту каску не хотел никак. Все, ну, как-то мы ему раньше говорили, давай купим, купим. Нет, нет, потом давай уже заказывать эту каску. Мы прождали больше трех месяцев. Пришла эта каска, я говорю, что Сережа, если у меня завтра придет каска, мы тебе будем передавать посылку, все равно будем высылать, давай что-то еще положим. Ну, он единственное, что сказал, говорит, наложи мивины, чтобы ребята забили чем-то животы. Он не говорил за себя, он всегда беспокоился о друзьях, о товарищах, о своих, как здесь, как в мирной жизни, точно так и там было. Приезжал сюда увольнительно на выходные, я всегда говорил, что там ребята с Ровного есть, там еще откуда-то, я уже пирогов каких-то напеку, все, им побольше. И они уже его ждали, потому что мы машины его отвозили туда вот он уже приезжал, говорит, звонил всегда, говорит, выходи, говорит, Светка моя, говорит, пирогов напекла. Вот они уже приходили, сумки эти забирали. Первое время стеснялся, как я эти торбы буду тянуть, все, ну, а потому что он сам прекрасно понимал, что... Ну, хотя всегда говорил, что у него всегда все хорошо, и мамка не переживай, он мне всегда говорил, мамка не переживай. Он еще позвонил, что попросил ключи для машины, он СТО свое было, он попросил уже, что ключи, положите там какие-то ключи. Мы в эту посылку еще ключи собрали, все, ребята помогли, конечно, потому что я бы такую посылку не собрала. Мы собрали три посылки, сложили это все и отправили, отвезли сюда на Горького 59 в сотню, сюда к девочкам. Отсюда посылка уже ушла. Вот он звонит, еще 27 числа он звонит, мы только посылки отвезли. Он вечером звонит, что положи еще какие-то там ключи в гараже возьмите. Я говорю, что Сережа, мы уже отвезли, уже мы не можем доложить. Все уже, уже. Я говорю, уже следующий раз будем отправлять. Хорошо. Запчасти там еще какие-то, потому что сломался газон их не. Ну, хорошо. Мы отправили эти посылки. 29-го посылку он не получил, потому что он звонил. Вот 29 я с ним разговаривала последний раз. 28-го он мне позвонил, что еще что-то доложить. Я говорю, что не можем, уже мы все заложили, все уже отправлено. 29-го он мне перезвонил, говорю, пришла посылка. Он говорит, нет, не получил, но говорит, к нам тяжело очень добраться. Я говорю, вас сильно обстреливает или что? Нет, у нас все хорошо. Просто холодно. И все. Я говорю, может, теплые вещи надо было положить? Нет, все нормально. Что ты положила? Я говорю, ну, сало положила, как обычно, сухарей, так волонтеры подсказали, говорят, что будешь ложить, где-то будет пространство, сухари, говорит, ложи. Ну вот мы сухари туда упаковали, все. И отправили эти посылки. И 30 числа, 29 он последний раз со мной утром поговорил. И все, больше я с ним не разговаривала. Ждала, ждала, так и не дождалась больше звонка от него. И... Ребята уже потом мне волонтеры сказали, что посылка пришла на пост туда к ним в расположение. он уехал на задание, а через час пришла посылка. То есть он ее не видел, ничего. Не ну, в общем, ничего не видел. Ребята тогда перезвонили, что мол, посылка, все, они отзвонились, но они сказали, что видели вроде бы, что он погиб и все. Но я в это не верила. Ну, просто я в это не верила. И все, я говорю, не может такого быть, он, но ну, он не такой, он же не первый раз там. Ну как, не, не то, что не первый раз, но он же не молодой. И, я говорю, ну не может быть, я не верила. Потом, когда стала созваниваться с ребятами, с этими, которые свидетели, каждый рассказывал по-разному, и потому я вообще решила в это не верить, и решила его, ну как, не решила, я его ждала. И ждала я все время, когда мне говорили, что и военкомат, и все, я в военкомат ходила. Я говорю, покажите мне, если, если вы даете такую заявку, что он погибший, значит дайте мне какие-то документы. Никто мне документов никаких не давал, ничего. Единственное, что они показывали список этот, и стояла против его фамилии, стоял Харитонов, 200-й под знаком вопроса. Ну, ни тела, ничего нигде не было. Обзвонила я, і звонила і в Орлавку, і в Єнаківа в Моргі дзвонила, і взвонила, в, в госпіталі. Все, що могла, все, що знайшла, і Донецьк, і Луганськ, але ну, ніде його знайти не могла. Ні, такого не було. І все. Загинув, живий, поранений, дружина і сини почали самотужки, пошук чоловіка і батька. І ДНК ребята, здали. Я тоді потрапила в лікарню три тижні, вийшла скажімо так, із строю одразу. Родители Сережины ходили в военкомат, и все, никто ничего, никакой ни ДНК, никто ничего не предлагал им делать. Никто ни заявления не брал, ничего. Когда я уже вышла с больницы, это было 23 февраля, вот я тогда начала бомбить военкомат. Начала поднимать вопрос, почему прошло три недели, если он числится у вас как погибший, или даже есть подозрение, почему не даете, ну, ни ДНК не предлагаете делать ничего. В тот же день поехала сразу, открыла уголовные дела. В, в, областной прокурат, в милиции, в прокуратуре. И сразу на следующий день ребята сдали ДНК. И так, знаете, у него 26 марта у Сережи день рождения. Ему исполнилось бы 46 лет. Я иду с работы, звонит мне следователь. И говорит, Светлана Станиславна, вы знаете, я вам хочу сообщить. И у меня сразу такое какое-то, ну, то, что какое-то плохое предчувствие не было, предчувствие плохого. А Почему-то я думала, что он сейчас мне скажет, что вот надо куда-то ехать, и он в госпитале где-то, что его где-то нашли, он ну, без памяти или еще как-то. Он мне говорит, что я вам хочу сообщить, что ДНК совпадений нет. Для меня это вообще было крылья. Прямо я вообще, я пришла домой, говорю, ребят, старший в армии еще был. Я позвонила старшему, говорю, Саша, говорю, так и так, говорю, совпадений нет по ДНК. Значит, говорю, папа жив, значит, где-то он, говорю, может, без без сознания, может без памяти, потерял память, я везде это писала, что ну, может хоть похоже где-то, ну хоть что-нибудь, ну выложите какие-то фотографии или куда-то ехать или как. Ну так. Потом 29 марта нам звонит Ирина Березинец, волонтер, и говорит, что Света опять нужно ехать в Днепропетровск на повторное опознание. А 12 марта мы ездили на опознание. Ездил мой брат, Сережин друг и отец. Ну и они говорят, что нет, не было похожего ничего, говорит, но они мне не признались. Потом, когда мы уже на повторное познание, они говорят, что нам эту фотографию показывали в Днепропетровске. Говорит, ну, ну так, на, на той фотографии он действительно как немного не похож на себя. Ну, потом уже, когда на повторное познание мы давай здесь поднимать, я к своему следователю говорю, что ну это же не, не, не 60 километров ехать, все-таки это дорога и все. Я говорю, ну сделайте запрос, чтобы сюда выслали фотографии. Подключились волонтеры, все. Нам помогли сюда фотографии следователю сбросили. Мы поехали 30 числа после обеда на познание. Вот он нам фотографии показывает. И ребята, я еще одна фотография мне смутила сразу. Я говорю, вот вроде бы как родимка его. А они друг друга смыканули. Реб... Ну, друзья. И говорит, этот один говорит, Свет, говорит, я сейчас разденусь, у меня точно такая же родинка. Ну вот, это родинка то, что я как бы, ну остальное просто, просто не поверила в это все. Ну, пришла домой, конечно, все меня мучило, мучило. Я звоню на следующий день брату Я говорю, Леша, говорю, у вот тебя ничего, ни фотографии не смущают. А он говорит, что, знаешь, говорит, нас говорит, смущают эти фото... Одна фотография, то, которую им показывали, это смущает уже две недели. Я говорю, все, едем обратно. Мы едем. 31-го следователя не было, нам никто не смог показать. Мы едем 1 апреля. И я сразу, а уже перед тем я перезвонила в Запорожье, там делались ДМК тел. Я знала номер тела, мне уже сказали. И правда там вот следователь мне говорит, что уже готова номер вашего тела, ну номер как бы тела этого. Но, говорит, официальное подтверждение будет только через неделю. А Я ему сказала, что я звоню откуда от кого, все. Он мне говорит, что ну хорошо, называйте номер дела, кто сдавал ДНК и все. Я называла, он говорит, минут через 20 перезвонится. Ну я не дождалась 20 минут, он мне сам перезвонил и говорит, что да, совпадение все. Ну все равно, я вам честно говорю, я не верила. Я не верила, я сказала, пока я не увижу своими глазами, хоть что, но я должна увидеть своими глазами. Приезжаем сюда в милицию, на опознание обратно. Я уже говорю, мне это не показывайте фотографию, покажите мне номер, где он должен быть на ноге или на руке. И остальные фотографии, еще раз покажите мне. Показывают номер. Я говорю, это Сережа на рука. Сразу же. Ну и остальные фотографии стали смотреть. И я же сразу все приметы, все, все родинки, все сразу же показала, говорю, что да, это он. И так мы опознали Сережу. Ну вот так вот случилось, потом уже ребята поехали. Сережины друзья и отец. Они в тот 1 апреля уехали на Днепропетровск. С Днепропетровска мы созвонились, там нам уже там Ирина Романенко, вот она мне помогала очень. Она там уже их ребят встретила, и там уже помогала оформить все. То есть уже Утром при відкритті морга вже в полдвенадцатого они уже забрали тіла, уже вже виїхали Анка. 3 апрія, може, хоронили Сережу. Уявити не можна ці два пекельні місяці пошуків. Ще жеврія надія та вже крається серце у передчутті непоправного. День за днем перегляд жахливих відео сепаратистів. Та чого я так делікатно, нелюдів? Уявіть, коли дружина вдивляється у монітор, переглядає п'ять, десять, п'ятнадцять разів, як над полоненими, яку наругу творять над тілами загиблих українців, вдивляється і шукає свого чоловіка. І цим наповнений кожен день надією, болем, страхом. Сотрудники, сусіди, друзі. М -м, навіть от було настільки приємно, коли Сережу хоронили, Я сначала, ну, я не помню этого ничего, а уже потом я смотрела по видео. Вы знаете, вот когда останавливались машины, когда вот Сережу несли, останавливались машины и выходили люди с машины становились на колени Вот это и я уже, и я этого не помню на живую, я это помню все по видео. Это было настолько трогательно. У меня просто нет слов. Да я наткнулась на сепаратистское видео, и там я с Сережу. По руке опознал и ну, касс, лицо было закрыто только подбородок был немножечко виден и пришел старший сын увольнитель но я ему говорю саша посмотри вот по моему папина рука он так вот лежал рука так отброшена была а он подошел но ну, я так думаю что он узнал тогда все но он сказал мама не выдумывай это тебе показалось я говорю ну останови мне кадры этот все он говорит ты видишь, что подбородок не его, но ну, он, видно, за эти ну, он, наверное, остановился уже. И... Легкая небритость, потому что мы его не привыкли видеть. Он всегда был выбритый. И потому просто не поверил. Свій 46-й день рождения Сергей лежав у Дніпропетровському морзе ще неупізнаним. Після цих страшних двох місяців пошуків, врешті-решт, Сергія Харитонова, мінометника 13-го окремого мотопіхотного батальйону Чернігів провів в останню путь. Випускник третьої школи та училища залізничного транспорту, автомеханік, щирий друг, надійний чоловік, гарний батько. Хіба ці слова можуть вмістити ціле життя, мрії, сподівання всієї родини і його Сергія? залишилася лишь добра память. Народная память однозначно. Память, ну, друзья его никогда не забудут, потому что вот даже на похоронах были, потом вот было, ну, как уже как бы 40 дней, 9 мая, все. То ребята приходили, и они, но ну, они всегда вспоминали, потому что на рыбалке, у него рыбалка это была, тоже это... Серега, едем на рыбалку, едем все. Он приучил сыновей меньше, этот вообще рыбак такой, что я говорю, ну боже мой, ну как? Он говорил всегда, пап, у меня военная кафедра, в субботу не едем, едем в воскресенье. Потому что у него в воскресенье один единственный выходной, в институте военная кафедра. Ну вот уже тот подстраивался, я пойду в субботу, но мы в воскресенье едем с тобой обратно. Он всегда вот, у них вот такая вот была а память, конечно, однозначно, я говорю, что... И сыновья они вот как-то, они вроде бы как взрослые, уже 22 года, 24 старше вот будет. Но они как-то, но ну стали вообще взрослыми, они мигом повзрослели, мигом вот как-то. И, конечно, об отце память, я не думаю, что они никогда не забудут, и, ну, я не знаю. У меня он, конечно, останется на всю жизнь оставшуюся, мы с ним прожили... Вот в этом году мы, у нас бы была серебряная свадьба уже. Сережа был такой доброжелательный, к нему ездили с Киев на ремонт, и все, он такой вот... Ну, он никогда не... Если вот, например, не надо еще делать какой-то ремонт какой-то, он всегда говорил, у тебя что, лишние деньги? Он как-то вот... Ему говорили, ну, Сережа, ну это же твой заработок. Он говорил, ну почему я человека должен драть деньги, если он еще может поездить? И он, вот, он всегда входил во все ситуации. К нему приезжали, он всегда мог ремонтировать в долг. Это было он никогда, он, ну нету денег, хорошо, отдашь, будут, отдашь, завезешь. Звонят в выходной день, Серега, там надо вот то-то, то-то. Ну хорошо, тебе срочно надо, ну да, вот срочно, хорошо, все. Если он дома, то он всегда, всегда выходил, помогал, работал. Бывало такое даже, что едет и где-то там обломался под Киевом, все. Садился в машину, загружал запчасти, инструменты, ехал просто выручал друзей, друзей даже, я же говорю, что у него было... Друзей с Киева очень много ребят было. Так, сколько было ребят. Здесь он в части ремонтировал машины. И когда они были со Львова ехали, и они заезжали в Житомир, получали машину. Вроде бы как так было. Так вот он говорит, что я, говорит, пошел и сразу, говорит, для своих, говорит, выбрал из ничего, говорит, хоть что-то. Гри, хоч то та Він завжди грі, це моя машина, це моя машина. Говори, ну як вона твоя? Ти ж на ній не їздиш, ти же. Він говорить, ні, це моя машина. От у нього вот таке було. Вот у нього була моя, всі його друзі, всі. Ну от був чоловік. Поневіряння родини з похованням чоловіка і батька не закінчилися. Півроку не могли отримати компенсацію. Тут якраз підкотили сумнозвісні чернігівські вибори, і кандидат допоміг. Родина вдячна, звичайно, та незрозуміло, за що зроблене те, що обіцяла і гарантувала держава. Може, і не дають обіцяни, щоб велике ЦАБЕ, так би мовити, допомогло і заробило собі з десяток голосів? Безкоштовна і щира допомога лише від волонтерів, і під час служби Сергія у Збройних силах України, і під час пошуків, і після поховання. я была первый раз на родинном коле. Ну, вот когда были психологи, да, работали. Я была первый раз. То вот у нас была психолог Ирина. Она вот, понимаете, вот человек действительно на своем месте был. Вот с ней было легко общаться, и как-то вот с ней было легко разговаривать и вылаживать свои, ну как, проблемы, свое горе как-то. Вот, ну, вот, было как-то вот легко. Потом, конечно, уже когда мы подъехали сюда к До зкампам'яті, то, звісно, здесь було тяжело вже всім. Здесь мне завжди тяжело. Я раніше могла в парк пити, зараз я не хожу просто так. Якщо йду, то йду прямо к Сережа. Ще одна доля, ще один земляк, що поповнить небесне воїнство. Ще одна осиротіла родина. Та ми пам'ятаємо, всіх поймемо. Раз залетевших от